Я, наверное, встану. Добрый день, уважаемые коллеги. Рады видеть вас в этом замечательном зале сегодня на открытии второй Владикавказской школы молодого учителя математики, которая нацелена на развитие исследовательской методической деятельности учителя, на повышение уровня профессионального мастерства учителя математики, на развитие творческой активности учителя математики молодого и на развитие вашей мотивации. Очень важно, чтобы учитель работал в творческой среде. При всех минусах, которые существуют, есть большие плюсы. Когда учитель входит в кабинет к своим детям, ему ничего не страшно и ничего уже не мешает. Он смотрит на чудесные глаза детей, зажигается их энергией и хочет подарить им радость открытий, радость творчества и радость, самое главное, знакомства с математикой. Мы надеемся, что ваш путь, который, может быть, не так давно начался, у всех по-разному, что он будет широким, светлым и радостным. И мы постараемся все вместе вам в этом помочь. Хочу предоставить слово ректору Северо-Остинского института повышения квалификации работников образования Гагиевой Алане Веленной, кандидату юридических наук. Спасибо, Вера Сергеевна. Мы рады вас всех здесь приветствовать. И если вы вот повернетесь назад, то вы увидите, что вы сейчас находитесь в центре непрерывного повышения профессионального мастерства педагогических работников. И это говорит о том, что здесь ключевое слово какое? Непрерывность. Да? Педагоги – это такая категория профессионалов, которая совершенствуется каждый день своей жизни. Мы не можем стоять на месте. Мир вокруг нас меняется, и мы, дети, которых вы учите, они меняются. Соответственно, и вы должны быть готовы к постоянным изменениям и к совершенствованию, ежедневному совершенствованию своего профессионального мастерства. Кроме вас, здесь присутствуют наши сотрудники, которые координируют профильное направление, и они, когда узнали, что на нашей базе проводится такое замечательное мероприятие, они пришли посмотреть на вас, во-первых, потому что вы потенциальный слушатели наших курсов, а во-вторых, узнать, что нового сейчас происходит в такой замечательной науке, как математика. Математика – основа всех наук. Я сама когда-то училась в математическом классе, хотя я гуманитарий полный, но мне это очень сильно в жизни помогло. И когда в школах есть такие прекрасные молодые люди, как вы, дети стремятся познавать математику, и от вас зависит на самом деле очень многое. И мы очень сильно рассчитываем на взаимодействие с вами. Мы готовы вам помогать во всем, что вам нужно. Любую профессиональную помощь, которая от нас требуется, мы готовы вам оказывать. Наши двери открыты для вас, наши телефоны открыты для вас. Мы доступны в любое время. То есть вы можете на самом деле к нам обратиться с любым вопросом, чтобы вам помощь. И все, и мы рядом. Не бойтесь. Педагогический труд сложен, он непрост, и он не так красочен, как порой кажется. Но это, которое дает результат. И когда вы видите результаты своих детей, вы понимаете, чем вы занимаетесь. И это самое главное. Не любая профессия дает вам увидеть результат. А она возможность, что вы есть. Спасибо вам. И удачи на школе молодых педагогов. Лариса Руслановна, проректор, хотела сказать, Академии развития образования. Шипит, да? Ну ничего. Лариса Руслановна, проректор нашего Института повышения квалификации работников образования, кандидат педагогических наук, филолог. Ну, меня всегда обвиняют в том, что я филолог с математическим уклоном. Я в школе любила математику, и я думала всегда, что я буду учителем математики. Вообще-то я хотела в инженерно-физический институт московский поступить, потому что у нас был великолепный учитель математики, с которым мы решали задачи в 10 классе, задачи из журнала «Квант», совершенно спокойно, так, как будто... А училась я в самой обыкновенной, не специализированной школе, в 18-й школе города Владикавказа. Я к чему? Я к тому, что я не знаю, как вы,
но вот с высоты своего педагогического опыта я вам скажу, можно сделать революцию в отдельно взятом классе. Вот вокруг может бушевать все, что угодно. Но когда вы заходите в класс, в кабинет, и когда на вас смотрят дети, вот как вы сейчас на меня смотрите, я четко знаю, что есть то, что могу лично я сделать. Есть, конечно, многие вещи, которые от меня не зависят. Но на этом не зацикливайтесь. Есть то, что вы можете сделать здесь и сейчас. Вы можете в глазах каждого ребенка зажечь огонь. Я могу. Вот если я могу, то и ты можешь. И ты можешь, и ты. И каждый поднимется, как бы это пафосно ни звучало, на свою какую-то определенную вершину вместе с вами, с вашей помощью. А потом вы уже останетесь чуть-чуть позади, а через какое-то время вы поймете, что ваш ученик, он уже вот там, он в космос полетел, а вы до сих пор у доски стоите с деревянным треугольником и кусочком мела. Поэтому я призываю вас к тому, чтобы вы никогда не отчаивались, никогда не отпускали руки, что бы там ни произошло. То, что не получится сегодня, оно получится завтра. То, что сегодня не сыграла, не выстрелила какая-то фишка, она сыграет в другом классе с другими детьми. Это все вот, оно все нарабатывается. И чем больше у вас будет всяких штучек, всяких, как вы их назовете, изюминки назовите, можете по-научному назвать, современные технологии, приемы, методы, техники, все что угодно. Чем больше будет ваш методический инструментарий, тем больше будет у вас возможностей довести до вершины каждого отдельно взятого ученика. Много факторов, которые со знаком минус, но я еще раз вас призываю к тому, чтобы вы не забывали, что в руках учителя очень многое. И вот сейчас вообще пафосную вещь скажу. Будущее страны в наших с вами руках. То, как мы их с вами поднимем, то, в какую сторону мы их с вами направим, при помощи математики, русского, физики, неважно, при помощи наших с вами личностных качеств, это очень важно. И я вот волею случая заглянула в один такой вот готовящийся материал учеников своей школы. Они написали очень главному человеку в нашей стране, что они постараются сделать все для того, чтобы достичь цель, поставленную президентом страны, войти в десятку лучших стран по образованию. Я надеюсь, что каждый из здесь сидящих тоже ставит перед собой такую большую цель. Удачи вам в этом и успехов в работе семинара. Спасибо. Спасибо большое. Я хочу сказать, что это мероприятие состоялось благодаря двум организациям: Владикавказскому научному центру Российской академии наук и Северо-Остинскому институту повышения квалификации работников образования. Наше взаимодействие с институтом достаточно плотное и уже давно. Много лет мы работаем с учителями математики по разным направлениям и по развитию математической компетенции и методической компетенции, и по работе со школьником. И в этом во всем эти два партнера идут дружно, за руку, можно сказать, и тем самым развивая в том числе и свою деятельность. Сегодня начинается, у вас есть программа. Первая лекция, которая будет у нас сейчас, это будет онлайн-лекция доктора педагогических наук, профессора Брянского государственного университета Маловой Ирины Евгеньевны. Ирина Евгеньевна, если можно, несколько слов перед лекцией. Простите, что мы ваше время отнимаем, но мы не можем иначе. Пожалуйста. Я могу уже лекцию начинать? Да. Если можно, пару слов приветственных, потом перейдем к лекции. Насчет приветствия, всегда хорошо, когда кто-то хочет учиться, это раз. Во-вторых, всегда хорошо, когда есть те, которые в этом деле принимают активное участие, как те учителя, которые будут вести уроки. Ну и в-третьих, конечно, надо обратить внимание на те слова, которые уже сказали, что нужна и мотивация, и рост, и составление копилки. Я надеюсь, что мы эти все вопросы с вами начнем решать в рамках этой школы. Спасибо большое, Ирина Евгеньевна. Еще два слова скажу. Значит,
Все 3 дня они работают в трехчастной форме. Первая лекция, то есть теория. Второй мастер-класс-открытый урок прямо здесь будет находиться по теории, которая была прочитана на лекции, будет показан мастер-класс именно в связке с методистом. И третье – это анализ урока, то есть это реализация базовой методики конкретной на уроке. Обсуждение, дискуссия, вопросы и понимание, глубокое проникновение в тематику, понимание, каким образом была действительно реализована данная методика. Итак, первая лекция, которая сейчас начнется, это лекция «Реализация базовых методик обучения математике в условиях обновленных ВГОС». Ирина Евгеньевна, вам слово. Спасибо большое, успешной работы. Спасибо. Итак, тема у нас с вами на экране. Несколько слов, чтобы значимость того, чем мы с вами занимаемся, была более прозрачна. Существуют методики, которые обязательны к исполнению, поэтому они названы базовыми, потому как две причины. Они основаны на психологических закономерностях, связанных с обучением, и, во-вторых, они нужны учителю на каждом уроке. Если говорить про ВГОС, то на первое место ставится включение учащихся в определенную деятельность и плюс активное участие детей, то есть они фактически являются первыми на уроке. И наша с вами задача на всех этих мероприятиях, уроки, которые будем смотреть и так далее, посмотреть, что именно делают дети и что они должны делать в той или иной методике. Сегодня методика формирования понятий. Первая базовая методика, без понятий ничего не происходит. У вас у всех имеется раздаточный материал, где в левой части ключевые моменты лекции. Я на них буду обращать внимание, они будут на слайдах выделены синим цветом. Во второй части это фрагменты для подготовки к анализу урока, который вы посмотрите. Оборотный лист можно использовать для дополнительных записей, может быть, у вас есть тетради. Обычно на лекциях всегда стараются что-то для себя зафиксировать, потому как это все помогает развитию. Базовая методика формирования понятий, про которую мы говорим. Есть еще такие базовые методики, как методика формирования математических умений, методика изучения теорем. Про эти вторую и третью методику мы с вами говорить будем косвенно, потому что на уроках будет чуть-чуть этого касаться. А две следующие лекции будут связаны с базовыми методиками по обучению учащихся решению задач геометрических и текстовых. Есть такой сайт, который называется «Библиотека математического образования». И вот на этом сайте есть учебник, который разработан на нашей кафедре, и здесь много материала, который нам поможет. Ссылки на соответствующие страницы есть у вас в раздаточном материале. Взаимодействие учителя и учащихся осуществляется по следующей схеме. Вот эта картинка является очень важной. Она работает на каждом уроке. Большой круг – это тот процесс, в который включены наши учащиеся. Учащиеся, работая с математическим объектом, осуществляют учебно-познавательную деятельность. Управляет ученик своей деятельностью с помощью такой структуры, которая есть в умственном действии у каждого, которая называется ориентировочные основы действий. Это психология, которая без этой ориентировочной основы нет управления собственной деятельностью. Если мы говорим про учителя, то у него 3 важных объекта работы. Во-первых, он разбирается с математикой. Во-вторых, он конструирует, смотрит, что может ученику помочь, то есть конструирует или использует ориентировочные основы деятельности учащихся по работе с математическими объектами. И третья составляющая, то вот, которая как раз в ГОС идет, это организация всей этой работы. Что или кто учителю помогает? Ориентировочные основы соответствующей деятельности. Сегодня мы с вами говорим, когда в качестве математического объекта выступает определение. И наша задача разобраться, что есть ориентиры для учителя и что есть ориентиры для учащихся. Методика формирования понятий включает 3 этапа. Введение определения, усвоение определения, закрепление понятия. Разбираемся. Синий цвет – это то, что у вас есть.
Это вот ни одной строчки, ни одного слова пропустить нельзя. Введение определения может осуществляться двумя методами. Первый метод называется конкретно-индуктивный. Так он называется потому, что определение вводится на основе конкретного примера или задачи. Как это делается? На основе рассмотрения конкретных примеров выделяются существенные признаки понятия, а уже на основе этих признаков конструируется определение. Второй метод называется абстрактно-дедуктивным, потому что он начинается с определения. Какую делают ошибку молодые учителя, и не только молодые, когда дали определение и пошли решать задачи. С определением нужно работать, потому что мы должны в нем выделить существенные признаки. Поэтому структура этого метода такая. Определение формулируется сразу после объявления нового термина. В определении выделяются существенные признаки и приводится пример. Кроме того, желательно мотивировать изучение понятия. Мотив отвечает на вопрос, почему мы сегодня будем этим заниматься, или что послужило поводом к тому, чтобы мы могли этим заниматься. Не всегда удается мотив придумать, поэтому слово «желательно» используется. И вторая составляющая. Желательно пояснить происхождение термина, потому что когда конструируется какой-то термин, в саму формулировку этого термина, в эти слова, вкладываются те или иные существенные признаки. Двигаемся дальше. Это я пропущу, слайд не успеваю. У вас по уроку будут такие задания. Первое. Нужно будет выделить, какие задания мотивировали изучение понятия равнобедренный треугольник. Каким методом было введено определение? Мы сказали, что их бывает два. Какие существенные признаки равнобедренного треугольника были выделены? На основе чего эти признаки выделялись? Важный вопрос по конструированию самих треугольников, поэтому как раскрывается способ построения равнобедренного треугольника, чтобы затем можно было хорошо решать задачи, и у ребят получалось это. Пропущу. Переходим к этапу усвоения определения. Его пропускать нельзя. На этом этапе две важные цели. Научиться проверять, помните, я говорила про ориентировочную основу, что дети должны уметь делать в связи с определением. Первое мы сказали, выделять существенные признаки, а вот теперь второе. Научиться проверять, подходит объект под рассматриваемое понятие или нет. А уже когда они это проделают, тогда достигается и вторая цель, которая называется запомнить определение. Чтобы это произошло, делают следующее. Осуществляется этот этап на специально составленных упражнениях. Эти упражнения называются упражнения на «да-нет», потому что они формулируются, начиная со слов «является ли?». Если да, то почему, если нет, то почему. И обязательно аргументация должна быть, потому как, аргументируя свой ответ, ученики осваивают признаки понятия и потом уже автоматически выучивают определение. То есть недопустимо, когда определение сформулировали, ребята, даю вам 3 минуты, выучите определение. Это недопустимо. Теперь как учитель может составлять такие примеры? При составлении примеров на «да» учитель варьирует, то есть изменяет несущественные признаки. К несущественным признакам можно относить частные случаи, менять расположение фигур, размеров. Если этого не делать, как доказали психологи, то тогда не всегда ученики могут распознавать, если мы что-то изменим. При составлении примеров на «нет» учитель отвергает один или несколько существенных признаков. Пропущу. Задание по уроку. Какие примеры на «нет» были предложены при усвоении определения равнобедренного треугольника? На «нет» это какие существенные признаки были отвергнуты, поэтому, когда будете смотреть урок, вы рисуете все эти картинки, чтобы потом можно было ответить на этот вопрос. Какие примеры на «да» были предложены при усвоении определения равнобедренного треугольника? То есть какие признаки варьировались, что было учтено учителем?
И, соответственно, потом можно будет сделать вывод, а какие частные случаи равнобедренного треугольника учитель включил в урок. Третий этап называется этап закрепления понятия. Он очень длительный. Это не то, что сегодня усваивали, завтра закрепляем и точка. Закрепление понятия может длиться там в течение всего обучения. В частности, вот треугольник, вы знаете, изучается во всей основной школе. И каждый раз что-то дополняется. Что на этом этапе происходит? На этом этапе решаются более сложные задачи, где используется как определение понятия, так и его свойства. То есть на этапе усвоения мы только используем определение. А когда уже решаем задачи, то можем и признаки, свойства использовать и так далее. Поскольку это процесс длительный, очень важно подводить итоги. И это делать регулярно. Что мы должны там обсуждать? Что нового узнали о понятии, то есть новое связать с тем старым, которое уже было. Это по теории. Что учились делать в связи с рассматриваемым понятием? То есть учились строить там или учились еще что-то делать. Важный вопрос, какие виды задач учились решать в связи с этим понятием. Поэтому процесс закрепления понятия называется его обогащением. Вопросы, на которые сегодня хотелось дать полноценный ответ, но как получилось, у меня осталось 3 минуты. С какой базовой методикой обучения мы с вами познакомились? Эта методика называется методика формирования понятий. Как называются первые 2 этапа? Можно по распечаткам посмотреть. Первый этап называется введение определения, второй этап называется усвоение определения. Нельзя пропустить вот этот второй этап, всегда он должен выполняться. Дальше мы с вами рассмотрели 2 метода введения определений. Первый называется конкретно-индуктивный, то, что начинается с примера, а второй абстрактно-дедуктивный. И последовательность такая. Если мы идем конкретно-индуктивным, примеры, существенные признаки, определение. Если абстрактно-дедуктивный, само определение, в нем существенные признаки выделили и потом уже привели пример. Важно уметь конструировать примеры на «да» и на «нет». При конструировании примеры на «нет» они как-то легче получаются, отвергают один или несколько существенных признаков. Важно, чтобы вся система заданий предусматривала все существенные признаки, то есть нельзя пропускать какой-то из них. Если мы конструируем примеры на «да», то мы изменяем несущественные признаки. Значит, нужно, если не удается самому придумать, какие есть, надо посмотреть различные задачи. Как нам, вот может быть, равнобедренный треугольник располагается не так, как мы с вами привыкли, основание горизонтальное, и мне надо уметь распознать эту задачу. Так, останется время, приведу еще пример. Стоит изучить. Вообще подход к базовым методикам в моей собственной практике вышел из книги, которая тоже есть в библиотеке математического образования. Здесь автор Груденов. «Изучение определения, аксиом и теорем». Про задачи мы с вами поговорим, там посмотрим немножко другую книжку. В нашей книге какие есть, и у вас в раздаточном материале представлены эти страницы. У нас есть, во-первых, вот 137-154 выделены жирным цветом. Это та база, которую нужно просто изучить. Первая там идет теория, потом по этой теории идут прямо конкретные разработки, методики формирования понятий. На странице 233 урок по наибольшему общему делителю, причем там 3 вида уроков, в зависимости от формы организации этого урока. Методика формирования понятий в связи с функциями на следующих страницах. Дальше. В связи с тригонометрическими понятиями это и арксинусы, и аркосинусы, это 299 и так далее. Нет, обратные это 311, а прямые это 299, когда мы вводим косинус через окружность.
Дальше, в связи с производной огромный кусок текста, причем и этап введения определения по-разному, и этапы усвоения. А вот на этих страницах, которые с 399, находки учителей Брянской... Так, все, заканчивается. Находки учителей Брянской области. У нас тоже работала школа учителя математики, правда, не дистанционная и не трехдневная, а трехгодичная, когда раз в месяц учителя приезжали на 2 дня, и по 8 часов каждый день мы занимались. Настолько это важные материалы, связанные с методикой, и вот их находки здесь представлены. Благодарю всех за то, что вы участвовали в лекции, и желаю успехов в реализации, когда вы пойдете в школу работать, и в сегодняшнем просмотре всех материалов. Спасибо. Спасибо большое, Ирина Евгеньевна. Какие-то вопросы есть сейчас сразу, пока у нас несколько минуточек есть до перерыва, 2-3. Ирина Евгеньевна, у меня вопрос такой. Просто сейчас пока нет еще детей, и поэтому у нас минутки 2 есть еще. Насколько я понимаю, поднимите, пожалуйста, руки, кто уже давал открытые уроки из учителей. Пока нет, да? Хорошо, тогда поднимите руки, а кто хочет дать открытый урок? Есть, прекрасно. Я думаю, что, еще раз говорю, я понимаю, что вы немножечко из другой среды вырваны, грубо говоря, да, то есть вы на поле работаете, там совсем другие проблемы, там большое количество детей на вас, вам нужно каждого чему-то научить. И вот как раз то, что здесь делается, может показаться вроде бы известным, в принципе, что там такого, методика введения понятий, и что, я это делаю каждый урок и так далее. Но на самом деле без научно-методической основы, которую Ирина Евгеньевна сейчас рассказала, в частности, в коротком таком экспресс-формате, это сделать намного труднее, чем если идти по доказанной научной методике. И вот то, что школа посвящена базовым методикам формирования понятий, умений, доказательства теорем, решения задач, это необходимо именно для того, чтобы снять какую-то проблему, которую уже до вас разработали, доказали и опробировали конкретные учителя предыдущих экспериментальных площадок, в частности, Брянской области. Поэтому предложение включиться в проект, в это просто понимая, что даже, может быть, не осознавая пока еще важности процесса, но понимая, что, может быть, вам это пригодится. И хочу сказать, что учителя, которые работали с нами несколько лет, это порядка, наверное, 15 учителей активных математики, они разного возраста, есть молодые, есть достаточно опытные, уже и не молодые, но их итогом стала аттестация на высшую категорию, что немаловажно. То есть мы проанализировали, что же является внешним мотивом для развития собственного профессионального мастерства, и кроме того, что это выполнение обязательных функций, это еще и аттестация. И работать в школе просто на соответствии, так скажем, это неинтересно. Вам это надоест через какое-то время. В лучшем случае вы все, я уверена, занимаетесь репетиторством, и ваша обычная работа в школе сойдет на нет, если вы не будете расти. Она ставит все-таки какие-то планки. И я вас уверяю, что каждый из нас, я себя, Ирина Евгеньевна, тоже причисляю к категории учителей, поскольку мы проработали в школе достаточное количество времени. Вот аттестация, она дает какой-то определенный уровень, ниже которого ты опуститься не должен. И вообще жизнь так устроена, что все время чему-то хочется учиться, тем более учителю. И, соответственно, учись учиться, это наш основной принцип, это не банальности и не просто слова. То есть когда вы что-то делаете, не просто давая, а еще и учась, как? Вы ставите
допустим, какую-то проблему методическую, вот урок будет так построен сейчас. Методическая проблема, как формировать базовое понятие, да? Как формировать понятие, ну, в данном случае, равнобедренного треугольника, какие приемы, какие методы, какие средства используются обычными. И здесь вот на этом уроке ничего не будет, кроме как обычных средств, которые и сейчас работали, и 100 лет работали назад, может быть, в другом качестве, но тем не менее. То есть никаких особенных наворотов с точки зрения новых технологий на этом уроке не будет. Это обычные дети, это дети лицея искусств и обычный учитель, хороший учитель, думающий учитель. Вот в новом ядре педагогического образования написано, что студент, выпускник вуза, должен быть думающим учителем. Соответственно, когда он пришел в школу, он не должен перестать думать. Думать над чем? Над профессиональным мастерством собственным своим, над развитием своего именно исследовательского потенциала. Потому что человек, он исследователь. Ребенок первое, что делает, он начинает там все хватать руками, чтобы попробовать в младенчестве. Так и мы дальше продолжаемся, нам все время что-то интересно. Как только пропал интерес, ну все, значит, уже пора это списывать. Пока искать другой интерес пора. Вот эта школа, я надеюсь, станет стартом для нашего с вами взаимодействия и общения. Я позволю себе сделать одно замечание, которое, может быть, и не надо было бы делать, если бы была просто исследование. Но поскольку я учитель изначально и по духу и так далее, я его сделаю вам как ученикам. Вчера министр образования нашего региона, ну и все остальные там вышестоящие по вертикали, сказали, что принят закон о запрете телефонов на уроках. Вот если считать сейчас, что наша лекция это была урок для вас, то мы этот запрет не выполнили. Я просто наблюдала за вами, кому интересно, но мне просто как исследователю интересно. И обнаружила, что пока вход еще разный у всех. Кто-то внимательно слушает и пытается сразу уже применить, то есть мотивация его внутренняя уже все-таки есть. А кто-то пока еще не понял, где он, и поэтому он еще живет в прошлой жизни и листает телефон, а что там происходит, пока меня нет, пока меня выдернули сюда. Вот. Все тоже понятно. На всякий случай имейте в виду, что ни одной минуты времени, которое у вас сегодня есть, терять нельзя, потому что его просто нет. И если вы погрузились уже сюда, все, предлагаю отбросить и реально войти в ситуацию, понять, как эта школа неформально, это не просто курсы повышения, на которых там бла-бла-бла, как она реально вам поможет в вашей работе, выходя на урок. И Ирина Евгеньевна, вот почему мы пригласили ее, мы много лет и работаем вместе, и дружим, потому что более практикоориентированного ученого я в Российской Федерации не знаю. И то, что она свои ресурсы, наработанные материалы с удовольствием распространяет нам и готова работать с нашими учителями, это большое достижение. Не каждый регион, я бы сказала, даже Брянская область уже теперь не может себе такого позволить. Хотя опыт распространяется, и несколько регионов в проект включены, в том числе Нижний Новгород, правильно я говорю? Ну вот Северная Осетия, Брянская область, и Москва, вот и Оксана Холшевникова, она аспирант Ирины Евгеньевны. То есть у нас такая среда, знаете, можно сказать, домашняя. Кто хочет, тот вошел, и все, живет в ней. Но еще могу сказать, что каждую пятницу в 16:00 у нас онлайн-семинары, куда мы вас просто приглашаем. Вы можете входить в черных окошках, смотреть все, для того, чтобы свою хотя бы чуть-чуть внутреннюю мотивацию, которая у вас есть, ее расширить. И тогда все будет прекрасно. Хотя и сейчас, наверное, тоже все хорошо. Вера, Спасибо большое, Ирина Евгеньевна. Начинаем. Секундочку, Да. можно меня возразить? Да, пожалуйста. Я хочу возразить относительно некоторых ваших слов. Дело в том, что в том уроке, который мы увидим, это необыкновенный урок. Там очень много разных изюминок, и я бы очень хотела, чтобы вы эти все изюминки заметили, уважаемые учителя. Спасибо, Ирина Евгеньевна. Дети наши готовы. 3-минутная готовность такой. Я думаю, что там, если кому-то нужно выйти, можно. Ну а так, пожалуйста, Аида. Теперь, Аида, пройдите, пожалуйста, сюда. Аида Казбековна Акоева, учитель математики лицея искусств со своими детками.
можете начинать командовать этим процессом. Я предлагаю молодым учителям пересесть дальше, а вот это наше пространство, смоделированное как класс, предоставить детям.
Ирина Евгеньевна, нас вам видно? Можете ответить. А? Микрофон выключен. Мгм. Нет, вас не видно. А презентацию видно? Презентация. Вот сейчас видно, как вы перемещаетесь по аудитории, а презентация видна, да, какая это геометрическая То есть- фигура. Ага, понятно. Белый лист там, да? Белый лист сейчас? Нет, не белый лист, прямо вас на презентация видна. Презентация видна, говорят. Так, но мы как точка находимся, и вот так нас должно быть видно. У нас есть камера, которая будет стационарно записывать, ну, вернее, не стационарно, а такая живая камера. Мы будем записывать весь урок, чтобы было понятно. Но пока вот так. И одна стационарно сзади камера тоже записывает урок. Тогда все, начинаем, да? Хорошо. Давайте поприветствуем наших участников, молодых. Вера Сергеевна, презентацию надо сделать на весь экран. Презентацию надо сделать на весь экран, а он у нас на весь экран. А у нас в режиме структуры, а там анимация. Сейчас. Подождите, Аида, пожалуйста, подождите 2 секунды. Сейчас мы с техникой разберемся. Что в итоге? Так, ну что, страшно? Нет, нет, мы тут все рады вас видеть. Большое спасибо, что вы согласились нам показать, какие вы молодцы, вместе с вашим учителем Аидой Казбековной. И уверена, что все получится. Все, я вам предоставляю слово и ухожу. И вам придется держать микрофон, потому что иначе не будет слышно удаленным участникам, поэтому как-то надо научиться. Здравствуйте, дети. Садитесь. Итак, я попрошу вас сейчас сесть ровно, посмотреть на доску. Куда направлять? Куда направлять? Простите. Нажимаем, почему-то не стоит. Слышно? Посмотрите на доску. Какая фигура изображена? Поднимайте руку, если хотите ответить. Амина, пожалуйста. Треугольник, правильно. Так. А кто назовет определение треугольника? Какую фигуру называют треугольником? Треугольник – это такая геометрическая фигура, которая три вершины и которые соединены. Чем соединены? Отрезками, совершенно верно. Да, молодец. Вот у нас определение треугольника, да? Прочтите. Геометрическая фигура, состоящая из трех точек, не лежащих на одной прямой, и трех отрезков, попарно соединяющих эти точки. Так. А теперь посмотрим на эти три треугольника. Они вам знакомы. Вы не так давно с ними работали, да? На самостоятельной работе. Ага. Так. И что мы видим на первом рисунке? Что за отрезки внутри проведены? Софа. Биссектриса угла. Да. Назови, какая биссектриса? Правильно. Когда отвечаете, вставайте. На втором треугольнике что за отрезок проведен? Рената. Медиана М. Совершенно верно, садись. И третий треугольник. Зера. Вершина. Здесь три вершины Зера. Высота, да. PH. Молодец, садись. Так, хорошо. А давайте вспомним. Мы в 5 классе с вами изучали виды треугольников в позапрошлом году.
Какие виды мы? На две группы мы их делили. По чему-то и почему-то. Кто помнит? Кто-то сказал шепотом. Я немного подскажу. По углам, да? Угу. Посмотрите, какие у нас здесь. Остроугольный, прямоугольный, тупоугольный. Посмотрим, как это выглядит. Так, вспоминаем. Вспоминаем. А вторая группа? По сторонам, Софа, правильно. Такие равнобедренные. И разносторонние, да? Посмотрим, как это выглядело в 5 классе. Вспоминаем. Так, и разносторонние. Вспомнили? Пошли дальше. Так, хорошо. Посмотрите на вот это изображение внимательно, на все предметы, Сандра, смотрим. И вот сюда смотрим. Что вы видите? Треугольник. Какой он? Руку поднимайте. Батер. Равнобедренный. Значит, тема урока какая сегодняшнего? Равнобедренный треугольник. Совершенно верно. А теперь у вас листки, рабочие листы лежат на партах. Я попрошу вас в графу «Тема урока» вписать тему урока. Вписываем равнобедренный треугольник. Тема урока равнобедренный треугольник. Вписываем. Равнобедренный треугольник. Записали, да? Еще раз посмотрите на эти рисунки. А по сколько равных сторон здесь? Руку поднимайте. Эрик. 2. А ты можешь попробовать сформулировать определение равнобедренного треугольника? Правильно, молодец. И у вас сейчас вот там же в листках есть место, куда можно вписать это определение. Давайте впишем, да? Клетчатая бумага, вписываем. Значит, треугольник, у которого 2 стороны равны, называют равнобедренным. Так написано у нас в учебниках. Пишем. Треугольник, у которого 2 стороны равны, называют равнобедренным. Треугольник, у которого 2 стороны равны, называют равнобедренным. Угу. Хорошо, записали. Поехали дальше. Так, вот у нас есть треугольник АБЦ равнобедренный, да? И я сейчас попрошу вас взять треугольники, которые лежат на столах, маленькие треугольнички, и попрошу сложить. Это какой треугольник у вас сейчас в ладошке? Равнобедренный. Сложите его пополам. Сложите на 2 части. Пополам на 2 части. Получается? Так, вот у Софы получилось, у Амины, у всех получилось вроде, да? Хорошо. А теперь разверните его. Вот хорошо так проломите вот эту линию сгиба. Теперь разворачиваем его. Вот так, разверните. И смотрим. Вот посмотрите, сейчас у нас вот эта линия сгиба на что похожа? Так, на биссектрису, а еще на что? А вот мы в прошлом году с вами зеркальное какое-то там отражение строили, все выстраивали, рисовали. Руку поднимайте, Сандра. Симметрия. Значит, можно сказать, что это ось симметрии равнобедренного треугольника? Да, можно. И вот нам сейчас... Хорошо, а куда мы провели вот эту ось симметрии?
Ну, если это симметрия, то как она проходит? Посередине, да? А можно сказать, что внизу у нас отрезок, сторона треугольника, и мы нашли что? Середину. И что провели к этой середине? Как мы это называли? Не высота, а по-другому на букву «П» начинается. Перпендикуляр, правильно, Эллада, правильно. Значит, мы провели в середину этого отрезка перпендикуляр. И потом соединили концы, и получился какой треугольник? Равнобедренный. Вот мы сейчас таким образом с вами в листах построим равнобедренный треугольник. Возьмите линейки и карандаши, и на втором участке клетчатой бумаги проведите отрезок, горизонтально провели отрезок. Давайте возьмем 6 клеточек, отрезок длиной 6 клеток. Угу. Обозначим его. Давайте обозначим АС. Шесть клеток. АС. Отрезок провели. И нашли середину этого отрезка. Сопа, сколько клеточек надо? 3 клетки, правильно. Нашли середину, точку поставили, назвали ее точка D. Точка D, середина отрезка АС. И теперь проводим перпендикуляр в эту точку. Проводим перпендикуляр. Вы можете клеточек 7 наверх взять. Клеточек 7. Если помещается. Если вы слишком высоко отрезок провели АС, тогда можно поменьше в высоту взять перпендикуляр. Хорошо. Середина D, паттер. Середина отрезка D. И провели перпендикуляр. Наверху поставили точку B. У нас перпендикуляр BD. А теперь соедините точку B с концами отрезка АС. Соединяем. Угу. Хорошо. Молодец, Софа. А кто мне теперь скажет, только не выкрикивайте, руку поднимайте. Как показать нам на чертеже, что он равнобедренный? Штрихами. Значит, а сколько надо штрихов отметить? По одному можно, да. Равное количество штрихов. Отметили. Вот как здесь, да? На рисунке. Готово? А давайте посмотрим, как называется равнобедренный треугольник на английском языке. Вы английский хорошо же знаете? Кто попробует это прочитать? Ошибемся, ничего страшного. Кто-нибудь попробует? Isosceles triangle, да? Ну, я неправильно немного произношу. Вот. И в переводе с греческого, посмотрите, это слово поделено. Isos – это равный, skelos – это нога, то есть равноногий. Буквально переводится с английского языка равнобедренный треугольник как равноногий. Посмотрим, как на немецком это звучит. Но вот это уже сложнее прочитать, да, мы немецкий не знаем. Я его когда-то изучала, но тоже забыла. Ну, как-то вот глайсин, в общем, драйк, да? И как это переводится? Посмотрите, в переводе с греческого, вот основу взяли в греческом немцы, вот как это на латинский перевели, буквально переводится тоже равные ноги. Странно, да? Равнобедренный треугольник в переводе с английского и с немецкого равные ноги, равноногий. Так. И вы знаете, в равнобедренном треугольнике стороны имеют свои названия. Давайте пока на английском языке посмотрим, как их называют. Посмотрите, значит, вот эти стороны А, Б и БС, которые равны, называют leg, и третья base. Вы же знаете, как leg переводится? Руку поднимайте. Амина. Нога, да. Leg – это нога. А base? Софа. База, да. База, основание. Хорошо. А как это на немецком будет? Шенкель какой-то, шенкель и басис. Да? Басис. Так. Ну, немецкий вы не знаете, я немного подскажу. Значит, шенкель – это бедро, ляжка или сторона угла. Дальше. Басис – это база, основание, основа, фундамент.
А теперь посмотрим, ну мы так называть не будем, мы не будем говорить black на уроках математики, геометрии, мы будем по-другому называть. Мы будем говорить боковая сторона, основание. Равные стороны равнобедренного треугольника – это боковые стороны. Третья сторона, которая не равна им, это основание. Так, посмотрели. Теперь вернулись к своему треугольнику, который вы построили, и подписали. Можете взять, если у вас есть цветной карандаш или цветная ручка, можете подписать цветной пастой боковая сторона, основание. Подпишите, только мелко. Суанов, не размашисто, а мелко. Да, ты же крупно пишешь. Можно карандашом, если нет цвета. Угу. Хорошо. Угу. Готово, да? Так. Поехали дальше. Давайте пока дальше не едем. Еще раз посмотрели на треугольники. А кто попробует теперь, зная, что у нас есть две боковые стороны основания в равнобедренном треугольнике, кто попробует, используя вот эти названия сторон, сказать, как мы построили этот треугольник? Не используя слово перпендикуляр и отрезок, а используя именно основание. Там. Кто попробует? Что зачем шло? Что мы вначале провели? Основание. Так, что мы нашли? Середину, Арнелла, правильно, этого основания. И что мы дальше проводим? По сути, это перпендикуляр, но как? Мы же в равнобедренном треугольнике работаем. Как? Что это? Высота, правильно, Софа, да. Провели высоту, соединили. И что получили? Какие отрезки получили, Эрик? Боковые стороны мы получили, да? Стороны треугольника равны боковые стороны. Хорошо. И вот теперь, кто такой Евклид? Это древнегреческий математик, он очень давно жил. Посмотрите, как он давно жил. И его называют отцом геометрии. И у него был такой трактат, такой труд, который он написал. И вот выдержка, фраза из этой его работы на греческом языке. Ну, понятно, что мы пока греческий не знаем, может, кто-то из вас потом выучит, я не знаю. Вот перевод на русский. И что там сказано? Сказано, что... А кто прочтет? Вам видно? Может, кто-то прочтет? Амина, давай, читай. Представляете, как это давно было? И он еще тогда об этом писал, о 3 видах треугольников, да? И смотрим теперь сюда. Вот такое задание. Сейчас картинка высветится, надо сказать, является ли треугольник равнобедренным. И когда вы определитесь, да, он является, назвать его основание. Вот у нас такие рисунки. Смотрим пока на рисунок 1. Смотрим, руку поднимайте, если хотите. Патер. Почему, объясни? Не имеет 2 равных сторон. Хорошо, садись, правильно. Второй рисунок смотрим. Не является? Угу. Ну, пока... Что ты хочешь сказать, Соф? Равносторонний. Ну, хорошо, садитесь, пока так. На 3 смотрим. Рената. Не равны. Разносторонний, да? Хорошо, правильно. 4 треугольник. Софа. А я сказала, если он является равнобедренным, назвать основание. Попросила. Давай. ЦП, правильно, садись. Тамила, что-то ты молчишь. Давай на 5 треугольник смотри. Какой он? Является? Не является? Почему?
Не равны, правильно, садись. И последний треугольник, пожалуйста, кто? Софа. Почему? Каир, правильно, садись. Я все-таки хотела бы вернуться ко второму рисунку, ко второму треугольнику. Посмотрите на него. Подумайте хорошо. Помимо того, что он равносторонний, что мы еще можем о нем сказать? Ну, там же есть две равные стороны. Батер. Угу. То есть ты хочешь сказать, что его тоже можно назвать равнобедренным? Непонятно. Угу. Вот что я вам хочу сказать. Равносторонний треугольник является частным случаем равнобедренного треугольника. Потому что если вдруг у нас оказалось так, что основание равно боковым сторонам такой же длины, то тогда он окажется равносторонним, да? Такие случаи есть. Это как частный случай. Вот общий случай равнобедренный треугольник, а частный случай это уже равносторонний треугольник. И тогда ты можешь любую комбинацию. Ты можешь сказать, что МП и МК это боковые стороны, а ПК это тогда что, Батер? Основание. Можно, наоборот, сказать, что ПК и КМ это боковые стороны, а МП... Понимаете, о чем речь идет? Понятно, почему это частный случай? Садись. Так. Угу. Вот у нас еще 3 треугольника. Посмотрите внимательно. Рассмотрите эти треугольники. Рассмотрели. Они какие? Руку поднимайте, если хотите сказать. Так, равнобедренные. А что вы можете еще о них сказать? Какие они еще? Софа. Первый треугольник. Угу. А где здесь тупой угол? Угол Б, да? Угол Б тупой. Дальше. Кто подскажет, как этот Батер? Прямоугольный. Садись. Спасибо. Угу. Хорошо. Все это видят? Садись. Значит, спасибо. Какой вывод сделаем? Равнобедренные треугольники еще и какими бывают? Разные, да. Ну, разные по углам, Софа, правильно. Значит, равнобедренный может быть тупоугольным, остроугольным и прямоугольным. Да? Все. Хорошо. И вот теперь давайте все-таки решим хотя бы несколько задач. Да? А то мы все говорим и строим только. Вот смотрите, у вас задача 1 в листах. Основание равнобедренного треугольника равно 11 сантиметрам, оно на 5 сантиметров меньше боковой стороны. Вычислите периметр данного треугольника. Сейчас самостоятельно решайте эту задачу и по готовности руку с пером вот так, как обычно, поднимайте, чтобы я знала, что вы закончили. Лучше построить треугольник. Лучше построить треугольник. Так будет проще решать. Сколько угодно. Можешь 11 взять, сколько угодно.
Красоту прям не наводите. Построили треугольник, обозначили, чтобы видеть, что происходит в задаче. И справа записали решение. Сейчас не оформляем, как обычно. Его можно было быстро начертить, да, и ты уже решила. Запиши решение, да. Принеси решение. Так. Арнелла уже готова. Рената тоже. Кто еще готов? Софа готова. Хорошо. Ждем остальных. Эрик готов. Еще Софа. Угу. Амина готова. Софа готова. 3 Софы у нас. Зера готова. Эрик. Сандра. Батер. Эллада. И Танила. К сожалению, решение я вам высветить не могу, но может кто-то встанет и устно объяснит. Я вам скажу, правильно или нет. Арнелла, давай, объясняй. Еще раз прочти условия. То есть сложить все стороны. Так, это вариант Арнеллы. Садись, Сандра. Как дополнишь? Да, прибавить. Угу. По 16, да, сантиметров? Угу. Так, поднимите руки, у кого ответ 43 сантиметра. Угу. Ну, здесь, да, это когда вот невнимательность проявляешь, немного путаешься и, наоборот, от 11 отнимаешь 5, да? Но если внимательно прочитать, Эрик, у тебя тоже 43? Хорошо. Уже прибавляешь к 11,5, получаешь 16 и уже находишь, вычисляешь периметр, правильно. И следующая задача, посмотрите, периметр равнобедренного треугольника равен 42 сантиметра, его основание 12 сантиметров, вычислите длину боковой стороны. Вот сейчас треугольник мы не рисуем, мало времени, быстро пропишите решение и по готовности поднимайте руку. Можно поглядывать на предыдущий треугольник, чтобы представлять, да, чертеж, чтобы был перед глазами. На верхний треугольник смотрите, но не стройте по новой.
Так, Сандра готова, Софа, Тамила. Кто еще готов? Арнелла, Рената. Батер. Софа, Эрик, Амина. Это у нас упало. Так. Угу. Ну, давайте, кто хочет озвучить свое решение? Так, Тамила. Громче говори. Наоборот, да, от периметра основания, да? Угу. Так, отнимаем. Две боковые, да. Угу. И что мы должны сделать для этого? Поделить. Угу. Правильно, молодец. Садись, молодец. Так, у кого такой ответ получился? 15 сантиметров. У всех? Вот молодцы. Все, опустили руки. Так, и теперь давайте подведем итоги. Ответим на вопросы. Они есть у вас в учебнике, но мы сейчас время тратить на это не будем. Смотрим на экран. Это с 1 по 4 вопрос в конце параграфа номер 9 в учебниках. Пожалуйста, первый вопрос. Кто озвучит и ответит на него? Про себя читайте, поднимайте руку и... Давайте я прочту. Какие существуют виды треугольников в зависимости от количества равных сторон? В зависимости от количества равных сторон. Софа. Правильно, садись. Второй вопрос. Какой треугольник называют равнобедренным, равносторонним, разносторонним? Ну, по сути, нам уже Софа ответила сразу, да, на второй вопрос. Какие стороны, третий вопрос. Какие стороны равнобедренного треугольника называют боковыми? Патер. Равнобедренном треугольнике. Хорошо, правильно. Садись. Какую сторону равнобедренного треугольника называют основанием? А помимо Батера, кто еще скажет? Арнелла. Неравная двум другим сторонам. Ага. Молодец, садись. Правильно. Так. Угу. Ой-ой-ой. А сейчас я попрошу вас закрыть глаза, создать идеальную тишину. Я сейчас включу звучание какого-то инструмента, и вы должны будете подумать и на слух определить какой-то вид инструмента. Так. Я несколько записей включу. Амина, закрой глаза. Закрыли глаза. Так. Еще один звук. Он какой-то тихий. Давайте дальше. Еще раз. Открывайте глаза. Но здесь только один музыкант. Батер. Специальный музыкант. А это у тебя, это зрение, может, хорошее, случайно высветило на экран, нет? Или ты сам?
Железный, да, надо им бить. Такая специальная палочка, да, и мы бьем по этому треугольнику, и идет звучание. Софа, ты знала о таком инструменте? А кто определил по звучанию, что это и понял, и вообще знал, что это такой инструмент есть? Ой, молодцы. Молодец, молодец, правильно. А вы знали, что вообще вот если мы в интернете введем музыкальный треугольник, и в Википедии первая статья будет написана, что это такой треугольник, в основе, который имеет форму, как вы думаете, что там написано? Равнобедренного треугольника, да, представляете? Так, вот он вот так выглядит, вот так по нему стучат. И он имеет форму равнобедренного треугольника. И на оборотной стороне, посмотрите, у вас там домашнее задание. Нужно будет решить 3 задачи прямо там в листах. Это из дидактических материалов задачи. Вот, 70, 71, 73. И нужно будет, да, в конце, после того, как решите задачи, решить ребус. Ребус умеете решать? Придете в субботу на урок, расскажете, чем дело закончилось. Хорошо? Спасибо за внимание. Все. Да, подпишите сверху, хорошо, там, где у вас дата, фамилию и класс. А я вам послезавтра их раздам. Сейчас? Угу. А, да. Угу. Все. Спасибо большое. Спасибо большое, ребята. Вы замечательно поработали. Постепенно вы включились в процесс, и если бы у нас было больше времени, я уверена, что еще живее бы все пошло. Спасибо большое, Аида Казбековна, за то, что вы со своими замечательными ребятами показали нам этот мастер-класс. Говоря о том, что это обычный урок, в ходе своей беседы с вами, я имела в виду, что урок как бы вроде бы обычный, то есть тема обычная, и ничего выходящего за пределы школьной программы здесь нет. И вроде бы такая даже, тривиальная, что ли, тема равнобедренный треугольник. Казалось бы, что можно в ней сделать такого, что было бы достойно мастер-класса. Но вот мы увидели урок, мы увидели взаимодействие учителя с учащимися, и это взаимодействие, скорее всего, происходит не только на этом уроке происходило, а вообще в принципе. Мы увидели стиль работы, и мы очень вам завидуем, ребята, что у вас такой замечательный учитель. Ну, а вам, что вы смогли этих ребят вот так к себе привязать, что они с вами и в огонь, и в воду. Большое вам спасибо. Спасибо за урок.
Нет, это Ирина Евгеньевна, у меня вам, я не знаю, что было слышно и видно, мы все время пробуем новые формы, не всегда все получается. Я правильно понимаю, что вам сначала не листалась, да, презентация, потом она залисталась, да? Понятно, что была дело наполовине. Что было, а можно положить эту презентацию вот в документы в вебинаре этом и в чат бросить, чтобы она у всех дистанционных участников была независимо уже от того, как получилось. Теперь у меня, значит, листочки сфотографировали, да, Мария? Все листочки сфотографировали, можно забрать и раздать детям. Они подписанные, поэтому можете взять их. Теперь я думаю, что для того, чтобы анализ урока был более полным и чтобы было удобно работать, может быть, имеет смысл презентацию высветить. Ирина Евгеньевна, как вы думаете? Презентацию Аиды. Кадриковна скажет, потому что я-то запомнила урок, а как учителям Вот комфортнее. мне кажется, что учителя вряд ли запомнили урок. Как вы думаете, высветить презентацию, по ней пройтись, чтобы вы могли отвечать? То есть наша сейчас задача сделать открытую образовательную вашу позицию, то есть начать диалог. Чтобы начать диалог, нужно, понятно, что с первого раза трудно определить, что было. У всех ли на руках опорные конспекты? Да. То есть опорные конспекты – это был ход урока, и мы видели, каким образом этот опорный конспект был реализован здесь для работы с учащимися. И тогда я предлагаю формат, может быть, открыть презентации все-таки. Аида, как вы думаете? Давайте мы так. Как, Ирина Евгеньевна, вам слово, пожалуйста. Было бы хорошо, конечно, чтобы слышен был диалог, потому что деток мы не Микрофон слышали. у нас есть, еще же один. Хочется, чтобы Да, учителей давайте было. микрофон Учителям тогда. здесь поближе, чтобы всех можно было видеть. Пустые первые парты, детки ж ушли. Пересесть вы имеете в виду? Ну да, чтобы все Да, может быть, дружненько действительно, давайте наши пересядем. Да, пожалуйста. Чтобы удобнее было. И картинка, чтобы была у нас красивая, да, Ирина Гивеевна? Конечно. Все верно. И слышно будет, может быть, лучше. Но надо еще один микрофон. Деток совсем не Есть. Сейчас дадим. Так, Ирина будет помогать нам с микрофоном, да? Так, усаживайтесь поудобнее. молодые люди. У нас сегодня и парты переезжают, и участники. Так, Ой, вперед садитесь. Да. Да, очень хорошо. Ну, честно говоря, здесь есть люди, которые нас уже знают, поэтому как-то мне это теперь поспокойнее. Сначала мы еще не всех знаем, и все поэтому зажаты. Вот, а теперь, по-моему, пожалуйста, можно вот на первую парту вас, да, давайте поближе. Вот, и вот, да, девушка тоже сюда. Да, вот прекрасно. Да, Ирина Евгеньевна, так лучше? Замечательно. Ну вот все, тогда мы выполним. Условия созданы для того, чтобы сейчас все дружно проанализировали хороший урок.
Так, мы Аиду слушаем или мы работаем? Я работаю, Аида мне помогает. Как? Наверное, вы работаете, потому что 15 минут Да, всего осталось. да. Ну, 20. У меня в 12:05 заканчивается. Так, Аиду Казбековну подождем. Ну, пока она идет, давайте поделимся просто такими, как это сказать, вводными впечатлениями. Я просто коротко скажу о ней и о том, каким образом она вошла в этот проект. Значит, Аида работает с нами 1,5 года. Как работает? Сначала она пришла на какое-то наше мероприятие. Я даже не помню, на какое. Летнюю Вот. школу На летнюю школу. в горах. Мне кажется, что до этого еще что-то было дистанционно. ЛШТ. В общем, был какой-то очередной наш проект. Идея наша такая. Вот если вы, еще раз говорю, вошли в какое-то мероприятие. Вот, например, вы сюда вошли. И дальше у нас идут разные мероприятия. И вы приходите, смотрите, что-то вам нравится. То есть вход открытый, нет никакого отбора. Это первое условие. Мы не проверяем ваши математические знания, ваши методические знания. Нам нужна только мотивация и желание работать. Все. У каждого свой уровень знаний и математики, и методики. Но самое главное, что вы работаете в школе, это значит, вам это нужно ежедневно совершенствовать. Неважно, с какого уровня, с нулевого или там сразу с супер олимпиадного или супернаучного. Поэтому вход открытый. Дальше мы начинаем присматриваться друг к другу в каком плане. Вы пытаетесь найти то, что вам сразу после сегодняшнего, допустим, мероприятия, ну, например, этого, можно реализовать в школе. Вот вы пришли в класс, и вы уже вот как-то по-другому стали смотреть на то, что вы делаете или как получается. И вот Аида пришла на летнюю школу, она там посмотрела, присмотрелась. Но это нормальное состояние. Любой человек, когда куда-то в какое-то новое пространство входит, он должен осмотреться. Тем более, если это думающий человек. Вот. И, видимо, ничего отрицательного она там не увидела. И мы начали работать над тем, как то, что услышано было и проработано на летней школе, а там была именно тоже базовые методики. Мы проводили в мае 2022 года такую школу на базе университета в рамках международного форума, посвященного Гудиеву. И после этого мы провели школу. Учителя давали 4 урока. Они дальше работали по обобщению этого своего опыта в виде статьи. То есть они пытались написать статью. И, как известно, результат, допустим, высшая категория – это наличие публикаций в профессиональных журналах профильных. Вот. И потом, в декабре, по-моему, прошлого года Аида решилась дать открытый урок. Для учителя, и для меня в том числе, когда я работала в школе, самое главное – дать открытый урок. Потому что на уроке ты мобилизуешься и выдаешь как бы максимум из того, что можешь. Единственным условием всегда, во все времена, и когда я работала еще учителем математики в 41-й школе и в РФМЛИ, всегда у нас была установка, что урок не может быть подготовленный с точки зрения отрепетированного. Вот это просто напрочь закрывается. Почему объясню? Потому что мы пытаемся вскрыть проблему, мы ее, допустим, вот увидели, и как эту проблему реализовать на уроке. Если вы его уже, я просто знаю, что часто, не часто, иногда делают отрепетированные уроки и показывают открытые уроки, как вот там. У нас не такая задача. Мы ставим методическую проблему и показываем, как ее решить вот, с детьми на обычном уроке. И вот если вы сегодня обратили внимание, то это не показательный урок с точки зрения неотработанный. Это условие. Мы попробовали провести этот урок. Аида Казбековна, это была первая ее попытка. Вот. Так как мы хотели, он не очень получился. У нас получилось 2 открытых урока, потому что объем материала, который был запланирован, он в один урок не поместился. А поскольку там было введение теорем, то мы просто сделали 2 открытых урока. И вот оказалось, что надо работать дальше. Вот сегодня это, можно сказать, 2-я попытка, так скажем.
но, на мой взгляд, достаточно эффективная и успешная получилась. Вот. И урок рабочий. Это самое главное. Аида Казбековна, вы что-то скажете, потом я приступлю к анализу. Ну, самое главное делать это не потому, что надо, а потому что вот как вы, ну вот как у меня это бывает. Если есть какой-то проект или что-то вот предлагают, а у меня внутри нет вот этого позыва пойти участвовать, я не буду участвовать, потому что я понимаю, что это будет потому, что надо так делать, и это не будет хорошо. А вот когда есть какое-то наполнение внутри, и вот это рвение, тогда я соглашаюсь, делаю, и обычно, ну, слава богу, получается хорошо. Неплохо получается. Если даже где-то бывают ошибки, они всегда бывают, но мы же на ошибках учимся, и ну, мне бывает приятно учиться. Хочу всегда учиться. Я думаю, вы тоже. Все. А вот насчет урока. Это дети из 2 разных классов. Я веду в 7 Б и 7 В. Это класс хореографов, художников и музыкантов. И здесь были представители. Один музыкант был, художники и хореографы. И на самом деле они не все хорошо на 5 учатся. Здесь есть те, у кого есть 3 четверти в году, у кого 4. Но я выбрала тех детей, которые на уроках обычно они участвуют в рассуждениях на геометрию. Наша геометрия только началась, 7 класс, и мы много обсуждаем, рассуждаем, чертежи разные рассматриваем. И вот те дети, которые обычно включены в этот процесс, я решила их привлечь, потому что есть интерес, и дальше его надо развивать в детях. Вот и, ну, вроде они справились, молодцы. Так что удачи вам, нам, всем. Спасибо большое, Аида Казбековна. Ирина Евгеньевна, мы начинаем, да? Можно презентацию урока? Значит, в правой колонке есть вопросы. Мы сейчас, еще раз повторюсь, значит, была базовая методика, которая на этом уроке была показана, это методика формирования понятий. Понятием явился термин равнобедренный треугольник. Для того, чтобы эту методику реализовать, необходимо было пройти 3 этапа. Первый этап – введение определения, краткая информация дается, что это значит. Второй этап – усвоение определения. И третье – закрепление понятия. Когда вы будете дальше готовить свои уроки, если вам нужно будет описывать, я очень рекомендую пользоваться этой методикой. Почему, Ирина Евгеньевна? Потому что, первое, есть подробное описание всех методик в книжке Ирины Евгеньевны, которую она назвала, еще раз говорю, есть сайт, напишите его себе, математическое образование. Вот просто в любом поисковике, если вы забьете математическое образование, выйдет сайт massedu.ru. На этом сайте его ведет Бусев много лет уже, он кандидат педагогических наук, и он туда собирает всю литературу. Это вот мы встречались недавно и с Андреем Николаем Николаевичем. То есть это одна и та же команда работает вот в России, так скажем. И все, кто может, собирают туда всю литературу. И по математике, и по методику, связанную со школой. Поэтому вы там найдете не только книжку Ирины Евгеньевны Маловой, но еще ряд литературы, учебников и учебных пособий, еще чего-то. Ну, практически, я не знаю, мне кажется, за 100 лет. Там и Магнитского арифметика есть, и еще и что-то. Вот там есть эта книга. Если вы ее забьете, вы можете сразу скачать. Кроме того, мы вот собрали ваши электронные адреса при регистрации. Мы вам разошлем, во-первых, информационное письмо, программу разошлем, которую вам не предоставили пока, да. Вот. И туда же положим вот эту книгу, чтобы вы могли просто до субботы просмотреть то, что необходимо. И пришлем, может быть, еще то, что нужно посмотреть до урока, к следующему уроку в субботу, чтобы вы как-то сразу вошли в тему, и вам было уже удобнее работать. Итак, 3 этапа.
И все ваши уроки, если у вас есть понятие, вы можете спокойненько по этой методике преподавать, учить детей, обучать и пользоваться той терминологией, которая здесь представлена. То есть этапы называть именно так, чтобы вам было в итоге проще, потому что мы будем идти по этой методике. Значит, давайте теперь по вопросам. К первому этапу введения определения, значит, там два метода, да, были. Первый конкретно индуктивный, когда понятие вводится на основании рассмотрения конкретных примеров, и абстрактно-дедуктивный. Вопрос. Какие задания мотивировали изучение понятия равнобедренного треугольника? Каким методом было введено определение равнобедренного треугольника? Какие существенные признаки равнобедренного треугольника были выделены, на основе чего? И как раскрылся способ построения, то есть конструирования объектов? Ну, начнем с первого. Итак, значит, мы знаем, что мотивация самое главное. И первое, что вы делаете на уроке, обычно вы мотивируете учащихся, как угодно. Вот какие задания мотивировали изучение понятия здесь? Подождите, микрофончик. Кира, пожалуйста, теперь вот надо нам помочь. Так, вот, пожалуйста. Да, вы руку поднимаете, и вам дадут микрофон. Можно сидя даже. Сидя удобнее, да. Значит, какие задания мотивировали изучение понятия? Первое, это она ввела понятие треугольника. Так, Начала с того, листаем что просто. вспомнили Давайте они листать о потом. понятии треугольника. Потом был слайд, на котором были даны изображения. Там вот гитара была. Но гитара, по-моему, на другом уже была этапе. Да. Первое, вот что было? Потом Так, были а как виды мне треугольников, перейти биссектриса, туда медиана, назад? высота, Вот так, разбор. да? Все, поняла. Понятие перпендикуляра. И был слайд, на котором более вот наглядно, чтобы дети понимали, что такое треугольник, как он в жизни появляется у них, где они могут увидеть треугольники. Еще раз, мы работаем с первым этапом. Первый этап – это этап введения определения. Вот на этом этапе какие были задания? Аида Казбековна, или может кто-то еще поможет? Надо полистать еще. Это была актуализация знаний. Угу. Это тоже актуализация знаний. Вот отсюда началось. То есть были? Понятие виды треугольников по углам, как они различаются, по сторонам, как они различаются. Даны были изображения для более наглядного. И далее все верно, да, вы все жизненный правильно пример, сказали. да. Да. Был рассмотрен метод конкретно индуктивный, то есть сперва были приведены примеры, а потом начали вводить понятие, термина, определения, что такое равнобедренный треугольник. Ну и тогда следующий вопрос. Какие существенные признаки равнобедренного треугольника были выделены и на основе чего? Ну вот существенные признаки были выделены на основе того, что детям дали раздаточный материал в виде треугольника, который им предложили сложить пополам. Да. Так, сейчас. Они Пополам складывали. это был следующий этап. Сагит, вот здесь что-то у меня не пойму. Не так делаю, что ли? Ага, все медленно, видимо. Методом это то, что понятие на английском языке. Да, на вот на этом дались этапе как. каким методом было введено понятие равнобедренного треугольника? Правильно сказали, конкретно индуктивным на основе примера. А вот существенные признаки какие и как, это надо, чтобы сейчас озвучили. Так. Ну, существенными признаками стали то, что вот на английском и на немецком предоставлялись, то, что боковые стороны, как называются, одинаково и там, что это лоб, нога и основание. Ну и то, что это боковая сторона и основание. То есть потом перешли к тому, как называются стороны, да? Как да. называются, то есть существенными признаками. Но это название. А существенный признак то что? Треугольник, у которого равные стороны, то есть да. равные стороны. Есть разные стороны. А и второй существенный признак – это то, что это треугольник. Когда дети говорят, равнобедренный треугольник – это когда есть две равные стороны.
пропускает существенный Слово признак. треугольник пропускают. Да-да-да, поэтому два Мгм. здесь существенных признака. Так, как раскрывался способ построения равнобедренного треугольника, то есть конструирование объектов? То есть под объектом здесь имеется в виду равнобедренный треугольник. Что у нас там было? Так, это уже Ну, способ построения у нее начался с того, что они строили основание треугольника, находили центр, от центра проводили перпендикуляр и А как они до строили этого способа треугольник. А дошли? сначала, перед этим было, я просто здесь вот что-то не вижу, давайте еще раз вернемся, это уже было, Это как была найти? просто картинка треугольника, назад Да. еще. назад. Ну, на картинке Ещё треугольника на- перед этим они брали треугольник, который был в виде В раздаточного раздатке был, да, материала, в да, опорном складывали его Назад, еще пополам, назад, и да, так Сергей. определяли центр основания, получалось. Они определили понятие перпендикуляр, который проходит к центру основания. И, Вспомнили. да, Вспомнили вспомнили биссектрису, высоту, медиану, медиану, и потом перешли к... да, ввели понятие, как отметить, что две стороны равны черточками. Мгм. Можно я Вот. вмешаюсь? Да, Коллеги, скажите, пожалуйста, почему пришлось в этот момент пользоваться моделями и перегибать треугольник? Почему нельзя было сразу сказать: дети, делайте вот так, как я вам сейчас скажу? Ну, это шел их процесс, ну, как бы, чтобы, ну, как. вот само построение равнобедренного треугольника. Они Мгм. ведь сначала делали Да, с моделью. пожалуйста. Наглядный пример лучше запоминается? Еще точнее, наглядный пример же не просто картинку дали, а нужно было какие-то дела проделать. Действие. Мгм. Вот основным, как бы Я основная... сейчас немножко намекну. Здесь очень серьезная математика. И, соответственно, психология. Тут никуда не деться. Почему нельзя было вот так? Делай, как я сказал. Фактически они нашли метод с помощью практической работы, как построить микрофон. Ну, а чтобы они понимали, там же было что сделано? Там был взят равнобедренный треугольник, модель, да? Была найдена практически что? Середина Середина основания была и найдена. потом высота, исходящая из Да. середины, да? То есть дети как бы Перпендикуляр. Мгм. сами научились это вот наглядно руками сперва. Вот как все дети сперва изучают, все что-то потрогают, пощупают, и этим это как ну, метод изучения такой. Они попробовали это Мгм. сделать, поняли, и тогда уже применяют это на бумаге. То есть Ключевое слово. объемная фигура легче Отлично. воспринимает. Ключевое слово, которое вы здесь произнесли, они поняли, что это верно. Потому Да. что вы знаете, что здесь это теория, это свойства равнобедренного треугольника и соответствующие признаки, которые еще не изучались. А вот с помощью рук они обнаружили этот способ. Еще полсекундочки добавлю, что способ построения равнобедренного треугольника с высотой – это просто большое требование Владимира Николаевича Дятлова. Иначе задача потом некрасивые чертежи и Все. Но тут еще очень важно, что его симметрии повторили. То есть они увидели, что если сложить этот треугольник по вот этой вот высоте, то действительно все элементы совпадут. И тем самым, в принципе, это такая пропедевтика того, что это будет еще и следующее свойство потом дальше, что это будет высота, медиана и биссектриса. Тут еще подготовка к этому сразу шла. То есть на следующем уроке можно использовать Еще этот один у прием. меня вопрос, коллеги. Построение описывалось 2 раза. Почему? На 2 разных языках. Когда первый, вот вы сейчас проговорили середину, построили горизонтальный отрезок, даже 6 клеточек было сказано, а потом на каком-то другом языке говорили. Почему? На каком языке, Аида, вы говорили еще? А теперь расскажем построение с использованием Элементов треугольника. отлично равнобедренного треугольника. Мгм. Потому что правило такое, желательно построение описывать на языке элементов. Там они еще их не знали, а здесь они уже с помощью элементов. Все, я пока не вмешиваюсь.
Так, следующий этап, это был этап усвоения определения, который преследует две цели. Научиться проверять, подходит объект под рассматриваемое понятие или нет, и запомнить определение. Так, и вот здесь тоже Ирина Евгеньевна предлагает, это ее методика, она предлагает упражнения, специально составленные упражнения на «да» и «нет». Когда мы первый раз, я во всяком случае столкнулась с такой методикой, мне тоже не совсем было понятно, что это значит, упражнения на «да» и «нет». Но на самом деле эти упражнения действительно эффективны, потому что они первично, вот этот этап усвоения первичного, легко даются детям. То есть там нужно ответить как бы, ну, условно говоря, да или нет, и больше ничего не нужно. То есть никакой другой речи от них в принципе не требуется. То есть конкретные ответы – это первое, что легко делается, если действительно понятно или непонятно. Итак, какие примеры на «нет» были предложены при усвоении определения треугольника равнобедренного и какие примеры на «да» были предложены при усвоении? Возможно, что мы и сразу и «да», и «нет» скажем. Почему? Потому что здесь фактически было дано задание, в котором и одно, и другое используется. Да, пожалуйста. Как учитель построил эту работу? Не слышно. Да, микрофон. Микрофон возьмите, пожалуйста, иначе Ирина Евгеньевна не слышит нас. Дети вместе с учителем рассматривали треугольники и, Различные, да? да, и в зависимости от того, какие указаны стороны или не указаны, указаны равные стороны или не указаны, рассматривали, где основания, какие боковые стороны, и отвечали на вопрос, является он равнобедренным или не является. Соответственно, они отвечали на вопрос «да» или «нет» и закрепляли материал, полученный. То есть основная формулировка задания была такая: является ли равнобедренный треугольник равнобедренным? И они отвечают «да», объясняют почему, «нет», объясняют почему. И еще учитель предложил там, если «да», то что нужно было сделать? Назвать основание, да. Так. Не уходим, коллеги. Какие были несущественные признаки учтены? Нет, частный случай потом. Сюда тоже относятся несущественные признаки. Сначала... Сюда. Угу. Но еще какие? Может быть, просто назовем пока признаки, чтобы перейти на несущественные. Или тогда что такое существенное, а что такое несущественные? Секундочку. Здесь примеры на «да». 2, 4 и 6. Вот по ним нужно сказать, что варьировалось. Чем они отличаются, так скажем, да? Чем они отличаются, да? 2, 4 и 6. Ну, получается, они отличаются тем, что, вот, допустим, 4 и 6 рисунок. На 4-м им сразу указали, какие стороны чему равны, и они относительно уже конкретных данных исходили, что он равнобедренный, дается, что боковая сторона 15 сантиметров. На 6-м рисунке они указаны только засечками, что стороны равны, то есть они, получается, еще закрепляли и этот материал, что засечками обозначаются равносторонние стороны. Вы сейчас, секундочку, я подведу итог. Вы сейчас показали, что равенство может быть задано через длины, Да. а может быть вот символами. Еще отличие. Чем 4 от 6 отличается? Расположение фигур. Услышала. Расположение фигуры. Еще Отличается. Не слышу. Виды треугольника по углам. По углам. Да, это будет следующий слайд. Ага. Хорошо. Еще чем отличается на этом слайде? Второй пример у нас есть еще. На котором споткнулись дети, и надо его обсудить. Еще отличаются... На втором. Микрофон, да? Пожалуйста, сюда. Ага. Вот теперь второй. Что равносторонний треугольник является также и равнобедренным. Почему? Что мы можем выбрать основание
любое основание, Это любые уже две стороны. Стоп. Логика. Он равнобедренный, значит, можем указать основание. Давайте разбираться со словом равнобедренный. Дети же споткнулись. Почему дети споткнулись? Почему Из-за они... основания, потому что в равнобедренном в основе основания не равно боковой стороне, поэтому. А тут все стороны равны. А как правильно? Это равнобедренный треугольник или нет? Сказали, что равнобедренный. Сказали. В частном, А как правильно? И в почему частном правильно или случае. нет? Потому что определение это когда если две стороны равны и третья является основанием. Тут же Нет. без- В определении третья сторона не участвует. В определении как Треугольник, у говорится? которого две есть две равные. стороны равны. Да, а раз это есть, значит он Равнобедренный. равнобедренный. А про третью сторону возникает тогда, когда мы увидим, что она такая же, как первые два. То есть здесь 3 пары равных сторон, грубо говоря, да, то есть можно МП. Из-за основания мы можем взять любую из сторон. Основание берется в последнюю очередь. Да, выбираем, доказываем, что он равнобедренный, взяли две стороны, тогда третья оставшаяся. Это я к чему говорю? Здесь глубокая математика. Классифицировать треугольники можно по-разному. Первая классификация по количеству равных сторон. Тогда по этой классификации это неравнобедренный треугольник. А вторая классификация по наличию равных сторон. Есть равные стороны, это равнобедренные, две стороны, да? Нет, значит, он не равнобедренный. А потом уже равнобедренный треугольник можно делить на произвольно равнобедренный или равносторонний. И поэтому, Аида Казбековна, когда мы говорили, там очень важный момент тоже связанный с определением. Когда вы попросили учеников сформулировать определение, какие стороны называются боковыми, какие основания, они с боковыми справились, а с основанием нет. Почему? Какая здесь математика сидит в глубине? Попробуйте, коллеги, учителя, скажите, какая сторона в равнобедренном треугольнике называется основанием? Не слышно. Есть у нас... Микрофон. Угу. Нет, микрофон возьмите. Если трудно, начните, какие стороны называются Инна боковыми. Евгеньевна, это Аида. Кто-то из детей сказал, что когда они перечисляли, они сказали, что основание — это та сторона, третья, которая не равна двум боковым. И То есть я даже, неравная по-моему, сторона. подтвердила это, А надо было вам? опровергнуть. Да. Ну, то есть не так нужно это формулировать. Я, получается, сама их подтолкнула к тому, что вот здесь они с этим вторым рисунком не справились. Нет. То Правильно. есть если было. две стороны только равны, то моста. третье основание. То есть Так, у да? нас Да. всегда сложно, если в определении идет отрицание. Основание – это сторона, которая не является боковой. Все. А то, что она равна, не равна, это уже не есть. В равнобедренном треугольнике может быть все три стороны равны. Да. Все, проехали. Спасибо. Так, какие частные случаи равнобедренного треугольника были рассмотрены? Таких было два частных случая. Первый вот на этом слайде, а Вот на второй этом равносторонний, да? Равносторонний. Так. а на следующем слайде другой. Очень важный частный случай. Так, куда я должна нажимать? Я нажимаю вроде бы. Все, Мгм. медленно, видимо, да. Мгм. Ну, фактически на том слайде был один случай показан, да? А здесь второй. Равносторонний. А здесь второй с точки зрения углов. Какой Да, очень кто? важный случай? Ну, Первый, включайте второй или третий? Какой важный случай? микрофон. Передавайте. Давайте. Мгм. Так.
Ну вот, наверное, второй частный случай, это вот когда используется вместе с прямоугольным треугольником. Да, потому что если в задаче встретиться, там дальше сразу Да. 45 градусов, и мы будем потом решать. Это очень важный случай. Да, Двигаемся очень. дальше. Так, дальше у нас... Так, итак, этап усвоения мы завершили. Напомню, что мы делали. Мы учились проверять и должны были достигнуть цель, научиться проверять, подходит ли объект под рассматриваемое понятие или нет, и запомнить определение. Ну, после такой вот детальной работы, которая была проведена на этом этапе, впечатление, что дети, наверное, запомнили. То есть самый сложный момент, который был, это с равносторонним треугольником. Да? Но вот здесь как раз и умение думать, оно, наверное, очень было важным, потому что как таковое учитель не дал готовый ответ сразу, а он дал такую интригующую ситуацию для того, чтобы ребята подумали, а как это может быть, и обратились к помощи учителя. Третий этап – это этап закрепления понятия, где решаются более сложные задачи, чем на этапе усвоения, и используются как определение понятия, так и его свойства. И примером таких заданий стали две задачи. Задача 1, задача 2. Вопрос, какие задания использовать при классификации треугольников. И какие... Нет, это пропустим. Это пропустим, мы уже про это поговорили. Какие теоретические вопросы это отнесены? Пропустим, потому что не успевали. К этапу закрепления. Давайте по задачам говорить. Так, ну это, по-моему, и есть этап закрепления. Да, это этап Нет? закрепления, да, только Да, он не да. прописан в наших листиках. Да, два задания. Мгм. Что было, почему вот эта задача и первая, и вторая стали более сложными, чем, например, на этапе усвоения определения? То есть чем этот этап закрепления отличается от этапа усвоения, на ваш взгляд? Пожалуйста, кто готов? Что такое более сложные задачи? То есть и там вроде бы задания были, и здесь. Ну, можно говорить даже тем, кто уже говорил. Главное говорить. Ира, пожалуйста. Только в микрофон, если можно. Микрофон. Мгм. Ну, в задачах им уже давались числовые значения, да, то есть уже ввелось, что каждая сторона чему-то должна быть равна конкретно. На этапе усвоения вы имеете в виду? И давалась только длина одной из сторон. То есть на этапе усвоения наша задача была, чтобы дети научились определять, да, это равнобедренный треугольник или нет. Нет. То есть, грубо говоря, одношаговая была задача. Одношаговая. Ну, здесь говорят, а что он здесь уже более сложная. равнобедренный. Почему? Потому что первое, во-первых, там были Нет, готовые чертежи тоже. Да, они здесь делали чертежи. А тут им нужно было составить его да. сперва. То есть здесь дается построить задача не просто треугольник. на один шаг. Сколько здесь шагов? Вот давайте посчитаем. Просто. Нужно было построение. Построение, так. То есть нужно было сделать чертеж к задаче. Дальше. А допустим, даже если без, ну вот они мысленно представили себе, не нарисовали, здесь сколько шагов тогда? Найти боковую сторону раз. И найти периметр. И найти периметр. То есть здесь два, по меньшей мере шага. 2 шага, а Да. рисунок, чертеж, он как именно наглядная интерпретация этого текста. Так, то есть это текстовая, грубо говоря, модель, а там будет геометрическая модель задачи, да, на рисунке уже, Да. на чертеже. Так, и здесь 2 шага, поэтому она более сложная, чем та. Поэтому это этап закрепления. Так, какие вопросы возникли в ходе решения у детей, и было ли в итоге понятно, что они справились? Пожалуйста, микрофон. У некоторых возникла ошибка с тем, что, ну, с условием. Они поняли, что на 5 сантиметров больше это Основание 11, да. и оно, основание, на 5 меньше Меньше. боковой стороны. Да, условия неправильно поняли. То есть они акцент сделали на слово «меньше» и отнимали. То есть это тоже такая вот хитрость задачи или даже сложность, еще одна дополнительная сложность, увидеть, да, читать так, чтобы потом математическое действие было верным.
Краткая запись в геометрических задачах, если честно, делается очень редко. Вот есть исследователи, которые говорят, что обязательно нужна схема задачи, то есть перевести ее на схематический язык. Но чаще всего в геометрических задачах мы делаем рисунок, и на нем, фактически схема является рисунок задачи, и на нем мы расставляем все, что необходимо. И вот этот этап можно было бы, может быть, его поработать с детьми, ну, показать этапы, допустим, да, но поскольку здесь именно на самостоятельность было направлено, как я понимаю, то вот есть какие-то пробелы. То есть и так тоже можно. Еще какие вопросы возникли? Так, тогда переходим ко второй задачке, да? И вторая задача, там потом подправить надо будет, да? И вторая задача, здесь еще одно понятие возникло, с которым они сталкивались раньше, ребята, это что? Ну, предыдущее. То есть боковая сторона, это они сейчас изучили на этапе, все видно. Какое еще одно понятие, которое было раньше введено, может быть, периметр, да? Периметр. То есть, Оно и в первой задаче был периметр. Ну, там нужно было найти, а здесь как бы... Ой. Как обратная задача. Да, здесь как бы наоборот, на основе знания периметра найти боковую сторону. В чем сложность этой задачи была? Пожалуйста. Надо было вывести боковую сторону из формулы периметра треугольника. То есть нужно было вспомнить понятие периметра, понять, что... И тут можно было решить двумя способами, в принципе, да? Вот как решили дети? Очень хочется фотографии посмотреть. Ну, мы сделали, отправим. Значит, дети как сделали в основном? От периметра отняли и разделили на 2. Да. Так, хорошо. Так, ну, в общем-то, с этой задачей, в принципе, все. И эта задача, как ни странно, оказалась легче в решении, чем первая, да? И, скорее всего, почему? Косвенные условия. Первая задача по условию... Микрофон. Первая задача по условию было сложнее понять. Ага, то есть смысловое чтение нужно было более глубоко посмотреть, а здесь все было как бы вот понятно, да? В методике это называется условия задачи косвенно. То есть как оно на тын-тын, то есть повторяют данные. Не про другое говорит, а про это же самое. А надо сделать вывод, что это речь идет о боковой стороне в результате. Так, ну, в общем-то, я думаю, что мы... Да, и еще дальше по этому же этапу, потом в подведении, вернее, итогов, я не знаю, это отдельный этап, Ирина Евгеньевна, это же уже вышло за методику, да, формирование понятий, это уже конкретно к уроку относится фактически. Там были еще этапы какие, вот я для себя написала. Был этап подведения итогов, были ответы на вопросы. На этом этапе практически все были задействованы учащиеся, да, в ответах на вопросах, и даже первые 2 вопроса объединились как бы в ответе в один, но в принципе можно было еще раз, чтобы они сказали, какой треугольник называют во втором вопросе равнобедренным и так далее. Была изюминка на уроке, такой интересный методический прием, педагогический прием, который именно автор придумал урока, скорее всего потому, что это лицей, я так поняла, лицей искусств, это музыканты, хореографы, да, и вот, да, пожалуйста, Ида, микрофон только. На самом деле, ну вот когда где-то я участвую, и мои друзья математики участвуют, мы советуемся, созваниваемся. И я созвонилась с Ренатой Сусланбековной Гусаевой, которая в Суворовском училище преподает. И она мне говорит, вот она проговорили весь урок, что зачем идет, и она мне говорит: Аида, так ваш же лицей искусств, почему ты не возьмешь музыкальный треугольник? Это была ее идея, и очень в точку, и спасибо ей. И она мне подсказала, что в интернете можно найти звучание. Прекрасно. Но это говорит только о том, что командный дух всегда точно сильнее, чем работа одного, да.
Но я так понимаю, что в этой аудитории тоже есть ваши коллеги, с которыми вы раньше учились? Из Аура, да? Прекрасно. То есть у нас уже 3 молодых с одного курса есть, значит, можно уже и дальше расширяться. Хорошо, это действительно был очень интересный прием, который сразу ребят как бы выделил из остальных детей, допустим, для них самих. То есть они поняли, что математика реально для их деятельности вот видна даже на уровне вот такого понятия, которое встречается в геометрии, как равнобедренный треугольник. Замечательный прием. И последний этап был постановка домашнего задания, которое было на опорных конспектах. В принципе, там была и ссылка на учебник, и ссылка на занимательный момент, именно на выполнение ребуса, да, реши ребус. Вот, у меня вопрос только такой, как вы будете проверять домашнее задание, как вы планируете проверять домашнее задание у этих детей, если они учатся в разных классах? И вообще, что дальше? Микрофон, пожалуйста. Такие эксперименты, даже если не открытый урок, я и в старших классах провожу. То есть вот у Волчкевича же есть свой канал по геометрии, и он иногда туда задания какие-то выставляет. Мы как раз с 9 классом, когда прошли тригонометрию, в этом году там теорема синусов, косинусов, то, что до этого формулы приведения, и я выдала им задачи, они усложненные, и выбрала детей, которые, ну, я понимаю, что они будут сидеть и работать, и думать, как же их решить. С разных классов. И мы договорились после уроков, там где-то минут на 20 сесть и разобрать их, и они приходят, и мы разбираем с разных классов, и здесь, думаю, тоже получится так сделать. У меня предложение, не знаю, насколько вы его примете, предложение такое, поскольку у вас дети были из 3 классов, из 2? Из 2. Они смешанные, да, там как-то? Музыканты и... Да, есть класс хореографов, только отдельно хореографов и один музыкант, а Ага. есть класс художников и музыкантов 50 Ага. на 50. Ну, вот, может быть, это будет интересно. Ребят, которые принимали участие на этом мастер-классе, просто в начале урока этой темы, вы же ее будете вводить, она же у вас по плану, я так понимаю, в идет, да? субботу. Еще, кстати, одно условие, которое мы просим учителей применять, это урок должен быть по плану, то есть по учебному плану, чтобы он не отходил, чтобы потом мы, ну, чтобы специально ничего делать. Иногда бывает отработка каких-то навыков или, например, обобщенные уроки какие-то, но это другая история. А здесь именно вот в рамках этой тематики формирования базовых понятий урок должен быть обязательно идти по плану. То есть вам этот урок, как я понимаю, проводить еще и с остальными, и вот вы этих деток можете использовать как своих помощников при проведении этого урока. И я думаю, что это будет интересно и самим этим ребятам, которые здесь были, и тем, кто там есть. То есть не просто там где-то потом после уроков проверить, правильно или нет, а прямо вот использовать этот прием как, допустим, подведение, ну, либо в начале, либо наоборот потом. Вот подумайте, как вам удобнее. Спасибо. Спасибо большое. Я свою работу, Ирина Евгеньевна, закончила. Вы скажите, закончила ли я ее? Да, все хорошо. И если можно, бросьте предыдущий слайд, и все коллеги подумайте над решением этих задач, которые на дом заданы. Садить я не могу, я вышла в структуру, поэтому предыдущий слайд про домашнее задание. Да, по той самой причине, что в раз был. субботу у нас геометрические задачи, мне хочется посмотреть. Но если вы выслали презентацию, то я сама посмотрю, и коллеги могут посмотреть, какие там задачи. Кто-то еще что-то хочет сказать? Большое вам спасибо за активность, особенно тех коллег, которые прям вот взяли на себя эту оборону, и это очень хорошо, потому что всегда в незнакомой ситуации сложно
говорить, тем более высказать. Но когда это интересно, как-то все пошло так, как будто бы так и нужно. Аида Казбековна, спасибо вам большое за то, что вы согласились и провели этот урок. Есть такая специфика. Вот как идет работа по подготовке к уроку, на всякий случай для тех, кто будет дальше это делать. Вы выбираете, что нужно первое сделать. Нужно выбрать, ну, я, например, исхожу всегда из того, что и говорю учителям так. Вы выбираете класс, с которым вы хотите показать урок. Это обязательное условие, потому что вам нужны партнеры обязательно. Вы не просто показываете, что они умеют. Вы решаете вместе, в принципе, одну какую-то методическую проблему. И вам нужно показать и плюсы, и минусы. То есть что у ребенка там в голове не усваивается, может не усвоиться так, как надо. И поэтому вам нужны партнеры. То есть первое, дети. Какие? Вот я так говорю. Второе, тема. Вы должны выбирать тему, которая вам нравится. Вот есть люди геометрия, а есть алгебраисты, да, а есть те, кто любит теорию чисел, допустим, или там комбинаторику, или еще что-то. Выбирать на свой урок, вот как мастер-класс, допустим, для того, чтобы вы потом это обобщили именно как публикацию. Нужно именно ту тему и то направление, в смысле наше, тот предмет, который вам лично нравится, который вы лучше знаете, потому что тогда вы можете больше находок найти при подготовке к уроку и реализовать это. И, кстати, дети чаще всего подбираются тоже как-то под учителя. Вот если вы любите очень геометрию, не обязательно у вас будут очень любить геометрию, это всем известно. Или, например, алгебру, то они будут тоже любить алгебру больше. Ну, так случается. Есть такой педагогический стиль и подходы учителя. Это вот второе. Ну и третье, просто идет разработка урока, формально, как вам угодно, с кем угодно вы общаетесь, но мы контролируем процессы каким образом, или помогаем, не знаю, как это. В нужный момент, когда возникает вопрос, мы на него отвечаем. Ирина Евгеньевна просматривает обязательно конспект, я просматриваю конспект, и мы что-то там, может быть, корректируем, особенно тем, кто первый раз это делать, для того, чтобы понять, как работа идет. Вот. Ну и надеюсь, что у нас получится. В субботу мы в Центре «Интеллект» проводим урок. Там проводит урок Дарья Багдасарова. Фактически это тоже будет геометрия. Там будут признаки равенства треугольников. И это будет формирование методики. Чего там у нас написано? Геометрической задачи. Решение обучение учащихся решению геометрических задач. Геометрия сейчас, вообще она всегда была важна, и, честно говоря, я только недавно обнаружила, что вообще ничего не доказывают в школе дети, то есть никакие теоремы, ничего, просто решают задачи и все. Но возможно, что я очень надеюсь, что это не с вами, потому что геометрия – это как раз доказательство. Там, не знаю, доказательств мы ничего не можем сделать ни в геометрии, ни в других дисциплинах тоже. Есть объективные проблемы, почему это так возникло, но независимо от объективных проблем, геометрия – это доказательство. Обязательно нужно устраивать зачеты какие-то по теории, чтобы дети говорили, они по-другому не говорят. Кстати, Аида Казбековна, она геометрию любит, и она устраивает зачеты, коллоквиумы и все такое, там раз в четверть, для того, чтобы услышать ребенка. Самое главное, чтобы во всей рутинной работе не потерялся ум ребенка, не потерялись мозги, и хотя бы вы должны слышать, ну, должны обязательно как-то устроить такие уроки, где вы слышите